Внимательно глядим на вот эту трубу. Это труба дома, в котором я приехал посмотреть и запустить печь. Вот этот дом, который Ириана купила в деревне Колодно. Вот мы сейчас идем и видим, это коренная труба, которую мы видели наружу, над которым ничего нету. Сейчас я эту коренную трубу прогреваю, разбил специально растопочный прочистной вход, был замазан кирпичом, и видите, лежат щепки, хворост, который я поджег. И все вы прекрасно слышите звук. Так вот, этот звук похож на звук ракеты, на звук реактивного самолета. Так гудят так называемые печи-ракеты, которые пришли к нам с американского полуострова и которые наши русскоязычные пытаются собирать у себя. Но одно они делают неправильно. Их все печки, я все видео по ютубу, что смотрел, большинство показывают, как они чистят эти печки от сажи. Мы видели, что дыма в таких печках-ракетах дыма не образуется абсолютно. Их абсолютно не надо чистить, их там чистят раз в 5 лет. Это очень экологичные печки. И везде, где вы увидите по видео, что печь-ракета коптит черным пламенем или даже там белым пламенем, это значит, она конструктивно собрана неправильно. Вот так горит печь-ракета с таким звуком.